В этом видео посмотрим на грибную надувную лодку Urex 240. Эта лодка имеет длину 240 см, ширина 120 см, диаметр борта 34 см, внутреннее пространство 172 на 52 см, сиденья передвижные, грузоподъемность 220 кг, вместимость 2 человека, масса в комплекте 14 кг, плотность ПВХ 750 грамм на квадратный метр, 2 независимых отсека. В комплектацию входит сумка для транспортировки лодки, переходник под клапан, ремкомплект, в который входят кусочки ткани и клей, паспорт на лодку, 2 алюминиевых разборных весла длиной 1,5 метра и 2 сиденья из влагостойкой фанеры. На носу лодки установлена ручка с намоткой, чуть ниже рым. Швы внутренние и внешние склеиваются методом встык. Хорошая особенность данной модели то, что дно частично дублирует материалом низы баллонов, тем самым дополнительно защищая их от повреждений. Спасибо вам за просмотр, подписывайтесь на наш канал, с вами был как всегда интернет-магазин лодки Деда Мазая. Комментируйте видео, задавайте свои вопросы, ставьте лайки, до новых встреч, пока!